Для лечения таких заболеваний, как псориаз, трофические язвы, килоидные рубцы, выпадение волос, боли в суставах, боли в спине, широко используется такой метод, как карбокситерапия. Этот метод представляет собой инъекции чистого медицинского углекислого газа в различные проблемные зоны. В тканях улучшается трофика, уменьшается воспалительное проявление и, соответственно, быстрее происходят процессы регенерации и восстановления функций кожи, волос, суставов и так далее. В эстетической медицине используется для улучшения эластичности кожи, омоложения кожи, разглаживания морщин на лице, в области декольте, шеи укрепление обвисших частей тела, таких как подбородок, живот, руки, воздействие на целлюлит. Карбокситерапия является малоинвазивным методом, доступным каждому, дающий длительный и стойкий положительный эффект.